Вы будете в шоке. Каждый день я откладываю по 1500 рублей. За неделю набежало уже 10,5 тысяч. За месяц, а в месяце 30 дней, получится 315 тысяч рублей. А за 2 месяца 630 тысяч. А за год почти 4 миллиона рублей. Выходит, что отказавшись от такси на год, можно накопить на качественный ремонт офиса 100 квадратных метров. Звучит как какая-то магия, но всего одна поездка на такси приравнивается к ремонту целого офиса. Внедри новую привычку в свою жизнь и откажись от поездок на такси в пользу ремонта уже завтра. А мы ждем тебя через год в Бессербал.